Лечение кашля у детей с помощью трав, отвар подорожника и другие эффективные средства. Function W, DNST W равно WW. Push Function Я. Контекст. Адманагер. Рендер Блокит РА 190 225-104. Рендерта Яндекс нижнее подчеркивание RTB нижнее подчеркивание РА 190 225-104. Async True. T равно D. Jet элемент сбита гном шрифт S равно D. Крит элемент шрифт S. Type равно текст JavaScript S. src равно N. Яндекс. Ру систем контекст. JS async равно true t parent not. Insert before st this. Документ индекс контекст async callbacks плюс iptgt cached block с равно плюс iptgt atb Google равно window. Atb Google push плюс iptgt function bcc. id равно b. Query selector div var равно b. Крит элемент шрифт a. src равно tt. Target ru stt3. JS v равно 2a. Async равно 0a. OnLayet равно a. Redistate change равно function a. Redistate amp ladet равно a. Redistate amp complete равно a. Redistate a. OnLayet равно a. Redistate change равно 0 tt. Create block cb. Jet элемент сбита гном head. Append child a. Документ блок 3515 count 0 плюс iptgt var mptdbc 239199 миллиардов 21 равно документ. Крит элемент шрифт mpdbc 239199 миллиардов 21. src равно плюс mess. Round mess. Random звездочка 100 тысяч плюс равно плюс mess. Round mess. Random звездочка 100 тысяч плюс и amp плюс mess. Round mess. Random звездочка 100 тысяч плюс равно 53 858 amp плюс mess. Round mess. Random звездочка 100 тысяч плюс равно плюс документ. Title плюс и amp плюс mess. Round mess. Random звездочка 100 тысяч function FPTDBC 239199 миллиардов 21 if. Self. Mettizer self. Mettizer равно 53 858 документ. Body. Append child mpdbc 239199 миллиардов 21. Else setting out f5dbc 239199 миллиардов 21. 200 f5dbc 239199 миллиардов 21 плюс. iptgt cached block с равно плюс iptgt var mpdbc 27cc и c5 равно документ. Крит элемент шрифт mpdbc 27cc и c5. src равно плюс mess. Round mess. Random звездочка 100 тысяч плюс равно плюс mess. Round mess. Random звездочка 100 тысяч плюс и amp плюс mess. Round mess. Random звездочка 100 тысяч плюс равно 53 857 amp плюс mess. Round mess. Random звездочка 100 тысяч плюс равно плюс документ. Title плюс и amp плюс mess. Round mess. Random звездочка 100 тысяч function FPTDBC 27cc и c5 if. Self. Mettizer self. Mettizer равно 53 857 документ. Body. Append child mpdbc 27cc и c5 else setting out f5dbc 27cc и c5 200 f5dbc 27cc и c5 плюс. iptgt cached block с равно плюс iptgt atb Google равно window. Atb Google push плюс iptgt cached block с равно плюс iptgt cached block с равно function w. DNST W равно WW. Push function Я. Контекст. Адманагер. Рендер Блокит РА 190 225-77. Рендерта Яндекс нижнее подчеркивание RTB нижнее подчеркивание РА 190 225-77. Async True T равно D. Jet элемент сбита гном шрифт S равно D. Крит элемент шрифт S. Type равно текст JavaScript S. src равно N. Яндекс. Ру систем контекст. JS async равно true t parent not. Insert before st this. Документ индекс контекст async callbacks плюс iptgt function bcc.
ID равно B, query selector div var равно B, create элемент шрифт A, src равно tt, target, ru stt3, gs, v равно 2a, async равно 0a, onLayet равно a, ready-state change равно function a, ready-state и amp ladet равно a, ready-state и amp complete равно a, ready-state a, onLayet равно a, ready-state change равно 0 tt, create блок cb, get element сбита gnome head, append child a документ, блок 3396 count 0 плюс iptgt cached блок с арией равно function w dnst w равно w push function я, контекст, admanager, рендер блокит for 190225-74, рендерта, Яндекс нижнее подчеркивание RTB нижнее подчеркивание R 190225-74, async true равно d. Get элемент сбита gnome шрифт s равно d. Create элемент шрифт s. Type равно текст JavaScript s. src равно n. Яндекс. Ру систем контекст. JS async равно true parent not. Insert before st this. Документ и индекс контекст async callbacks плюс iptgt cached блок с арией равно function w dnst w равно w. Push function я. Контекст. Admanager. Рендер блокит for 190225-73, рендерта, Яндекс нижнее подчеркивание RTB нижнее подчеркивание R 190225-73, async true равно d. Get элемент сбита gnome шрифт s равно d. Create элемент шрифт s. Type равно текст JavaScript s. src равно n. Яндекс. Ру систем контекст. JS async равно true parent not. Insert before st this. Документ и индекс контекст async callbacks плюс iptgt cached блок с арией равно плюс iptgt дозировка и особенности применения трав при кашле у детей. Средства от кашля у детей на основе лекарственных трав имеют особенности применения, и их дозировки зависят от возраста малыша. Лечение назначает исключительно педиатр. Обычно лекарство принимается внутрь следующим образом: вид лекарственного средства, возраст ребенка, лет, схема применения. Доза, количество приемов в день, настойки 1,05 часа. L3 1 час, L3 1 десертная ложка 6-10 1 ст. Лист сиропа 6,05 часа, L4 6-12 1 час, L. Отвары 6-40-50 мл 2-3 6100 мл. Средства от кашля на основе целебных трав принимают между основными приемами пищи. Лекарства в виде сиропов противопоказаны при сахарном диабете. При первом применении средств из трав реакция ребенка отслеживается особенно тщательно. Если в процессе применения фитотерапии у малыша были обнаружены симптомы аллергии, лечение незамедлительно прекращается. Лучшие средства на основе трав для лечения сухого кашля у детей. При сухом кашле у ребенка показано применение трав с противовоспалительными, смягчающими и антибактериальными свойствами. Наиболее эффективными являются следующие лекарственные средства: багульник обеззараживает и купирует воспалительные процессы. Растение применяется при воспалениях бронхов, трахеи, гортани, легких. Для приготовления настой 1 ст. Лист сухой травы заливается 200 мл кипятка и настаивается. Перед употреблением средство процеживается. Сок капусты или моркови обладает мощным противовоспалительным действием, значительно смягчает сухой кашель. Перед использованием в средство добавляют небольшое количество меда. Солодка. Отвар готовится следующим образом: 2 стакана L. Измельченного корня растения заливается 0,5 литра крутого кипятка, смесь томится на водяной бане около 10-15 минут и настаивается в герметично закрытой емкости в течение 1 часа. Процеженное средство употребляется внутрь трижды в сутки между основными приемами пищи. Сбор от сухого кашля. Для его изготовления листья малины, цветки мати-мачехи и душицы смешиваются в равных пропорциях. 1 ст. Лист смеси заливается 200 мл кипятка и настаивается в герметично закрытой емкости в течение получаса. Процеженный настой дают детям в теплом виде. Фиточай. Готовят его по следующей схеме: смешиваются по 15 граммам мати-мачехи и сопа, коровяка и по 10 граммам тимьяна и цветков просвирника, мальвы.
Смесь заливается 350 мл крутого кипятка и настаивается в течение 30-40 минут. Предварительно процеженный настой принимается внутрь несколько раз в день. Цветки и плоды калины обладают отхаркивающим действием. Для приготовления лекарства из ягод кустарник 1ст. Сырья заливается 1 литр крутого кипятка, смесь томится на водяной бане в течение 5-10 минут, а затем настаивается. Употребляется готовый отвар внутрь в процеженном теплом виде с добавлением меда. На основе ягод также готовят лечебный сироп. Для этого их протирают через сито и добавляют немного меда. Лекарственные средства с добавлением меда применяются только при отсутствии аллергии у ребенка на этот продукт. Используемые травы заготавливаются самостоятельно либо покупаются в аптечных пунктах. Фитотерапия при влажном кашле у ребенка. Нередко кашель сопровождается выделением мокроты. Он называется мокрым или влажным. Для его лечения применяют отвары, настой и ингаляции на лекарственных травах. При кашле с отделением мокроты эффективны подорожник, мать и мачеха, Иван да Марья, корень алтея или солодкий, чебрец. Дивасил, термопсис, душица. Листья подорожника при кашле у детей – ценное сырье. Они купируют очаги воспаления и включаются во многие лекарственные сборы. Из растения готовят действенные настой и сиропы. В первом случае 1 стакан Л. Измельченного сухого сырья заливается 250 мл кипятка, смесь настаивается в течение 2-3 часов. Настой подорожника от кашля дают детям в охлажденном и процеженном виде. Сироп из подорожника готовится следующим образом, смешивается по 3 ст. Лист измельченного свежего сырья и меда, смесь помещается в герметичную емкость и на 4 часа убирается в теплое место. Малыши с удовольствием употребляют сладкий сироп. Он разжижает и выводит скопившуюся мокроту. Цветки Иван да Марья оказывают противовоспалительное действие, что уменьшает отечность слизистой оболочки и способствует отделению влаги. Настой на основе 1 стакан Л. Сырья и 200 мл кипятка устраняет кашель при многих заболеваниях. Средства из корня алтея оказывают противовоспалительный и обволакивающий эффект. Для приготовления настоя 1ст. Лист измельченного сырья заливается 250 мл кипятка и настаивается в течение 1 часа. Для смягчения горечи в готовое процеженное средство добавляется немного меда. Настой используется трижды в день. При лечении кашля у грудных малышей педиатры советуют использовать аптечный препарат на основе корня алтея, алтейка. Душистый тимьян, чебрец, обладает спазмолитическими свойствами, способен расширять бронхи, что облегчает отделение скопившейся в них влаги. Лекарственное средство на его основе настаивается в течение 4 часов после заваривания на 1ст. Лист сырья 1 стакан кипятка. Настой употребляется в теплом виде. Использование ингаляции на основе целебных растений является доступным и эффективным методом лечения кашля у детей. Во время процедуры травы выделяют особые вещества, фитонциды, благотворно влияющие на состояние дыхательных путей и облегчающие отделение скопившейся в бронхах влаги. Для проведения подобных манипуляций лучше всего подходят такие лечебные растения, как эвкалипт, ромашка, шалфей, мать и мачеха. Ингаляции рекомендованы детям от 2-3 лет. Малышам помладше в случае крайней необходимости ингаляции проводится при помощи специального устройства небулайзера. Какие травы запрещено использовать детям? Прежде чем начинать траволечение детских заболеваний, в частности кашля, требует изучить перечень запрещенных в применению лекарственных растений. В список ядовитых для детей трав и других растений входят борец, аконит, бузина, красная козлятник, могильник, караева белая, красавка, белодонна, крестовник, кубышка, желтая купальница европейская, все виды лапчатки. Молочай, мордовник, морозник, кавказский, аконит, дждунгарский, виток священный, герань луговая, для наружного применения, горцы, папоротник, мужской пижм обыкновенная, солянка Рихтера, красный корень, чистотел большой. Из перечисленных растений практически все запрещены к применению внутрь детьми до 18 лет. Использование любой лекарственной травы должно быть согласовано с детским врачом. Врач-педиатр 2 категорий, аллерголог-иммунолог, окончил БГМУ Федерального агентства по здравоохранению и социальному развитию.